На пути эволюции от лазающих по деревьям приматов до доминирующего вида на планете люди приручали различных животных. Они помогали человеку в охоте, войне и работе, служили источником пищи и сырья для ремесел. Но есть в истории развития человечества еще один спутник. И он, может быть, является самым важным из тех, что приручил человек. Это не живое существо. Это самая настоящая стихия. Речь в сегодняшнем выпуске пойдет об огне, его роли в истории человечества и сложных взаимоотношениях стихии и человека. Подписавшись на наш канал, вы сможете раньше других зрителей узнавать о выходе новых роликов. Также мы призываем наших зрителей более активно ставить лайки понравившимся выпускам и оставлять под ними свои комментарии. Ваша активность помогает в развитии канала и его продвижении по алгоритмам площадки. Конечно, использовать огонь люди начали задолго до появления нашего вида. Его знали и неандертальцы, и более ранние виды людей. На стоянках ранних эректусов и эргастеров обнаружены кострища и очаги возрастом более 1,5 миллиона лет. Мы точно не знаем, умели ли они добывать его самостоятельно или использовали и хранили пламя, зажженное молнией. Но мы точно можем утверждать, что уже тогда наши далекие предки могли согреваться и отпугивать хищников при помощи огня. Но главное эволюционное достижение, связанное с приручением огня, это, конечно же, приготовление пищи. Для пережевывания сырого мяса или жестких кореньев требуется длительное время, а процент полученных в результате питательных веществ оказывается не таким уж и большим. Пища, подвергнутая термической обработке, значительно калорийнее и усваивается намного быстрее. Благодаря этому уменьшились размеры челюстного аппарата ранних людей. При тех же размерах черепа в нем теперь мог помещаться более крупный мозг. Да и питательных веществ для его развития стало больше. Правда, увеличение объема мозга создало ранним людям новую проблему. Постепенно более крупная голова начала формироваться уже на стадии плода. Это стало причиной возникновения сложностей при родах. В результате человек оказался единственным существом на планете, которому требуется помощь соплеменников при появлении на свет. Но с другой стороны, благодаря этому люди стали более социальными существами. Таким образом, укрепились внутренние связи между членами человеческих сообществ. Скорее всего, первыми блюдами, приготовленными при помощи огня, стали запеченные в огне пожаров клубни и коренья. Большинство животных имело возможность спастись от лесных и степных пожаров, хотя и их обугленные тела могли быть найдены и съедены нашими предками. Но вот выкопать из земли запеченный корешок было намного проще. Недаром самым первым инструментом в истории человечества считается палка-копалка. Отметив новый вкус и более высокую питательность попавших в огонь растений, древние люди могли начать подкладывать их в очаг. Также начали поступать и с добытой на охоте дичью. Также многие ученые считают, что обретение огня могло способствовать развитию речи наших предков. С наступлением темноты весь род собирался возле общего очага. Пламя давало людям тепло и чувство защищенности. Кроме того, они вместе готовили и употребляли пищу. Это неизбежно вело к укреплению связей в группе и вызывало потребность в общении между собой. Посмотрите на современных людей.
Мы так же, как наши предки, любим собираться за ужином, вместе принимать пищу и разговаривать друг с другом. Вспомните, как это весело и уютно собираться компанией у костра, камина или открытого очага. По всей видимости, древние люди точно так же чувствовали себя в подобные мгновения. Этот ритуал прошел с нами весь эволюционный путь от ранних гоминид до современных людей. Также люди обратили внимание на то, что огонь способен изменять свойства материалов. И если мясо от контакта с пламенем становилось более мягким, то дерево твердело. Первое копье в истории человечества представляло собой обугленную с одного конца заостренную длинную палку. Уже позже люди начали приматывать к палке острый обколотый камень. Умение использовать, разводить и сохранять огонь в результате стало залогом выживания всех видов людей. Он помогал как нашим предкам, так и их конкурентам выживать в условиях суровых зим ледникового периода. Недаром у каждого народа мира имеется собственная легенда об обретении огня. Ацтекам огонь принес опоссум Яушу, украв его у одного старца. В легендах индейцев Чероки добытчиком огня стала водяная паучиха. В мифах австралийских аборигенов встречается история о том, что впервые огонь своими зубами высекла водяная крыса. У многих народов, например, славян, китайцев, скандинавов и бразильских индейцев, огонь дали людям герои или боги. Но наиболее известным мифом является древнегреческая легенда о Прометее. Этот титан выкрал огонь из кузницы бога Гефеста и отнес его на землю, нарушив запрет верховного бога Зевса. За свой проступок Прометей был обречен на вечные муки. Но его подвиг помог людям выжить. Большинство людей знают эту легенду именно такой. Но на самом деле, по ее сюжету Прометей принес людям еще и искусство, чтение, письмо, сельское хозяйство и умение обрабатывать металлы. То есть древние греки связывали использование огня с разными сторонами развития цивилизации. По сути, именно так оно и было на самом деле. Развитие нашей цивилизации вряд ли было бы именно таким, если бы не огонь. Люди согревались, готовили пищу и отпугивали диких животных при помощи огня и 20, и 30 тысяч лет назад. Но примерно 12 тысяч лет назад, с очередным отступлением ледников, человечество постепенно начало переходить от собирательства к оседлому скотоводству и земледелию. И немалая доля успеха развития сельского хозяйства заключается в использовании огня. И если поначалу орудия труда фермеров были примитивными, то примерно в VII-VIII веке до нашей эры произошла самая настоящая революция в технологиях. Люди при помощи огня научились плавить металлы. Случилось это на Ближнем Востоке, в регионе так называемого плодородного полумесяца. Это была территория с повышенным годовым уровнем осадков и теплым климатом. Располагался этот полумесяц на территории современных Турции, Сирии и Ирака. Первым металлом, который люди начали активно выплавлять, была медь. Металлические изделия были намного прочнее и долговечнее, чем каменные, костяные или деревянные. А примерно в V-VI веке до нашей эры люди получили новый состав, давший название целой эпохе в истории человечества. Речь, конечно же, идет о бронзе, сплаве меди с оловом. На тот момент человечество не знало более прочного материала. Из бронзы начали делать не только посуду, инструменты и инвентарь. Этот сплав служил для изготовления доспехов, оружия и конской упряжи.
Таким образом, огонь в очередной раз повлиял на прогресс вооружения и историю войн. Бронзовым оружием и доспехами были вооружены персидские и спартанские воины в битве у Фермопил, участники Троянской войны и фаланги Александра Македонского, покорившие полмира. Даже знаменитый ледяной человек Эдце был вооружен бронзовым топором. Для европейца того времени такое невзрачное по современным меркам оружие было признаком статуса и богатства. Вдоль маршрутов транспортировки меди, олова и других металлов стали складываться новые торговые пути, города и государства. Нации, владевшие рудниками, начали богатеть и процветать. Также не стоит забывать, что уже тогда человечество начало активно вводить в оборот драгоценные металлы. Золото и серебро не были такими же прочными, как бронза, но они легче плавились, имели привлекательный блеск и не были подвержены коррозии. Эти свойства сделали золото и серебро универсальным платежным средством и сырьем для производства украшений, которым они остаются и по сей день. В конце второго тысячелетия до нашей эры место бронзы заняли разные виды сталей. Эти сплавы на основе железа не выплавляли, а отковывали. Для этого в кузнечных печах горели уже не дрова, а уголь. Стальные инструменты, оружие и доспехи на много веков определили векторы развития практически всех народов. А после изобретения в середине XIX века технологии промышленной выплавки стали, она стала основным материалом, применяемым человечеством. Это утверждение справедливо и для применения угля. Сначала древесный, а затем каменный уголь стал основным видом топлива на несколько тысячелетий. И сейчас его потребление остается на очень высоком уровне. Но люди не смогли бы пользоваться углем и другими видами топлива, если бы у них не было огня. Это вещество оказалось способно создавать гораздо больше тепла, чем древесина. Впоследствии углем стали не только отапливать дома и заполнять кузнечные печи. С изобретением парового котла горящий уголь стал источником энергии для движения поршней в двигателях паровозов и пароходов. Так, благодаря огню, люди стали перемещаться по планете намного быстрее. Затем в двигателях новых транспортных средств начали сжигать уже жидкое или газообразное топливо. Это позволило человечеству покорить небеса и даже покинуть пределы нашей планеты. Но огонь всегда помогал людям не только созидать. Во все времена он оставался дикой и разрушительной стихией. И не всегда человек мог справиться с его необузданным характером. На заре своего существования человек активно пользовался плодами природных пожаров. Но и сам он неоднократно становился жертвой огненной стихии. Долгое время основным строительным материалом было дерево. Из него строили дома, вспомогательные постройки и даже огромные города. В таких городах, какими были средневековый Лондон, Париж или Москва, люди жили достаточно кучно. При этом практически не было никакого планирования и уж тем более не было организованной пожарной службы. Поэтому часто средневековые деревянные города выгорали практически полностью. Ярким примером такого бедствия может служить Великий Лондонский пожар 2 сентября 1666 года. Это событие хорошо задокументировано, и мы можем воспроизвести его в подробностях с самого начала. Первым загоревшимся зданием стала пекарня Томаса Фарреннера. Пекарни начинали свой рабочий день еще затемно и освещали помещение при помощи свечей. Видимо, причиной возгорания, упав на пол, стала одна из них. Здания в этом районе города стояли вплотную друг к другу, и семейство Фарреннеров
смогло перебраться в соседний дом из окна на втором этаже. Правда, их служанка не смогла выбраться из огня и стала первой жертвой пожара. Местные жители начали спасать свое имущество и пытаться потушить пожар своими силами, но плотная застройка и засушливое лето сделали этот труд практически бесполезным. Прибывший на место пожара лорд-мэр Лондона не решался отдать приказ о разрушении зданий, находящихся на пути огня. Когда подоспела королевская гвардия во главе с братом короля, делать это было уже поздно. По городу начали распространяться так называемые огненные смерчи. Пожар постепенно затих только к 5 сентября. В результате в огне сгорело более 13,5 тысяч зданий, в том числе 87 церквей. Огонь не пощадил и некоторые крупные каменные строения. Был разрушен даже собор Святого Павла. После того, как огромное пепелище остыло, столицу Англии пришлось практически строить заново. Но в этот раз у людей появилась возможность правильно спланировать расположение улиц. Также с того времени в Лондоне начали функционировать государственные противопожарные службы. Эти нововведения заложили основу современного городского строительства и планирования. Благодаря разрушительной силе огня современные города более поздней постройки приобрели свой облик. Другая разрушительная способность огня была применена людьми для уничтожения себе подобных. В VII веке в Китае была изобретена особая смесь, способная выделять большое количество энергии при горении. Конечно же, речь идет о порохе. Люди и до этого активно применяли огонь и горючие смеси в войне. В ход шли зажигательные стрелы и расплавленная смола. В скандинавских и древнегерманских сагах имеется множество рассказов о сожженных заживо в своих домах врагах. Но черный горючий порошок из Китая в очередной раз изменил историю войн на нашей планете. Изначально порох применялся для создания петард и праздничных ракет. Считалось, что грохот и искры могут отпугнуть злых духов. Но однажды ракеты были примотаны к копьям и стрелам и отправлены в завоевателей, пришедших в одну из китайских провинций. Впоследствии армии Чингисхана все же покорили Китай и с удовольствием переняли смертоносное изобретение. Считается, что при завоевании Азии и Ближнего Востока монголы уже активно применяли пороховую артиллерию. В Европу порох попал примерно в IX веке, а впервые массово огнестрельное оружие было применено в начале XIV века. С этого времени и до наших дней оно только развивалось и совершенствовалось. Люди на протяжении всей своей истории успешно применяли изначально мирные изобретения для убийств и разрушений. Так было с порохом. Так же произошло и с другим новшеством. И здесь тоже не обошлось без использования огня. В начале 20 века уже были изобретены двигатели внутреннего сгорания. Автомобилестроение развивалось полным ходом. Были изобретены самолеты, летающие на жидком топливе. Но люди с самого появления на планете мечтали подняться до самых звезд. Одним из таких мечтателей был американский изобретатель Роберт Годдард. В 1926 году он запустил первую в мире ракету на жидком топливе. Она была совсем небольшой и смогла подняться только на 12 метров. Но ученый продолжал экспериментировать. К 1942 году он со своими учениками построил и запустил 35 моделей ракет. С каждой следующей попыткой Годдард приближался к своему триумфу.
Он стал основоположником всех дальнейших успехов в ракетостроении. Но если кто-то мечтал о полетах к звездам, то кому-то не терпелось применить ракеты для разрушения. Исследования Годдарда в нацистской Германии для разработки ракет Фау-2. К счастью, на момент окончания Второй мировой войны это разрушительное оружие не было использовано в полной мере. Причем США не постеснялись вывести к себе всех разработчиков из Германии и предоставить им все возможности для дальнейшей работы. В результате первыми осуществили мечту Роберта Годдарда о полете к звездам в Советском Союзе. Но и американская ракетная программа завершилась успехом. И сейчас ракеты на жидком топливе, извергая струи огня, несут в космос спутники, роботов-исследователей и даже людей. Но огонь все равно остался непокоренным и неподвластным человеку до конца. И эта опасная стихия продолжает убивать и разрушать. Он все так же поджигает порох в патронах и снарядах, приводит в действие двигатели баллистических ракет и танков. Эта стихия стала для людей как залогом выживания и развития, так и способом уничтожения самих себя. И сейчас нам пора задуматься о том, какое применение огня на данный момент нужнее человечеству. Ведь с его помощью мы можем открыть новые миры и освоить новые технологии. А можем полностью уничтожить свой собственный дом и разрушить все, что было создано предыдущими поколениями. В конце ролика мы традиционно благодарим тех, кто досмотрел его до конца. Если вам хочется больше узнать о появлении и развитии нашего вида и прочих живых существ, то советуем посмотреть другие ролики, размещенные на канале «Эпоха динозавров». В них рассказывается о мире живой природы, начиная с зарождения жизни и заканчивая современностью.